Здравствуйте, дорогие мои друзья! Всех приветствую на канале, приветствую мальчиков, девочек. Кто впервые на канале, присоединяйтесь к нам. Сегодня будет у вас довольно интересный расклад. Мы с вами будем сегодня смотреть, что заходит в вашу жизнь, что приходит в вашу жизнь, да? Какие энергии, какой посыл мы получим с вами от карт. Сегодня будут в работе две колоды. Колода Таро и колода Ленорман. Мы с колоды Таро вытянем три карты, посмотрим общий фон, что вообще приходит, какая жизненная сфера будет изменяться в положительном, я надеюсь, в положительном ключе. Здесь три карты. Далее разбирать мы будем с вами все-таки на Ленорман. Так, ну что ж, что заходит в вашу жизнь? Что заходит в вашу жизнь? Так неудобно мне тасовать. Так. Вы можете, конечно, расслабиться и думать о своем. То, чего вы, может быть, желаете. Ну, желание, конечно, есть у всех и всегда. Можете об этом думать. Но карты именно покажут энергетику, что заходит, что приходит в вашу жизнь. Это могут быть чувства, это может быть деятельность какая-то, это могут быть финансы, да, и так далее. По 4 стихиям все-таки, да. У нас мечи, жезлы, кубки и пентакли. Вот этот фон мы с вами сейчас посмотрим, а потом раскроем. Что приходит в нашу с вами жизнь. В самое ближайшее, друзья, будущее, но все-таки загадывать, наверное, стоит плюс-минус 3 месяца, да, 3 месяца. В течение 3 месяцев так плавно переходить будет, заходить в нашу жизнь. Так, 3 карты. Что же это будет? Ну, в принципе, общий фон посмотрим, да? Загадывать здесь, друзья, вариантов не надо. На дне колоды 10 кубков. Однозначно у кого-то заходит в жизнь все, что связано с семейными отношениями, браком и так далее, да? Потому что 10 кубков – это все-таки карта семьи, поэтому здесь могут быть энергии рождения детей, зачатия, брака, друзья, да, и вообще воссоединение семьи как таковой, особенно если вы где-то порознь, да, и ожидаете, когда же вы в конце концов воссоединитесь, то здесь говорится, да, эта энергия заходит в вашу жизнь, когда вы будете вместе. И не только вы, но и ваши дети, и вообще, вот знаете, вся семья вместе. Но это у нас дно колоды. Теперь мы с вами смотрим здесь. Какие энергии? Я почему-то была уверена, что выпадет эта карта. Еще даже не делавши расклада, я уже была уверена, что обязательно сегодня выйдет 7 кубков. Но смотрите, друзья, это, конечно, не есть плохо, несмотря на то, что эта карта олицетворяет иллюзорность какую-то, да, но это же карта еще и наших желаний, наших мечт, поэтому, знаете, вот начинаем с вами опять энергия мечтаний, желаний, это, можно сказать, планирование, и причем сразу нескольких дел, 2, 3, 4, да, это не, ну, да, здесь пока только желание на исполнение энергии, да, что у нас здесь, и башня. Вы знаете, очень интересное сочетание. Все-таки мы будем с вами... Энергия какого-то баланса. Друзья, здесь идет отказ от каких-то иллюзий. Что заходит в нашу жизнь? Мы будем с вами рушить какие-то иллюзии, выстраивание того, чего мы не достигли. И мы начнем понимать, что это просто для нас либо не нужно. Вот важный момент, заметьте. Либо это не нужно, либо это не получается, и все равно я склонна говорить, что это не нужно. Скорее всего, не нужно. Поэтому воплощать какие-то свои иллюзии, то, что мы поймем с вами, что это нам абсолютно не нужно, мы не будем. Мы с этим распрощаемся. Вот такая энергия приходит. И я скажу так вот, если проще, да, вы знаете, вот будем отказываться, не то что отказываться, здесь, скорее всего, просто идет такое...
разрушение старых стереотипов, старых каких-то догм, старого всего, чего не нужно, потому что мы себя будем приводить, ну вот, в баланс, друзья. Это когда у человека и внутри, и снаружи все сбалансировано, все четко. Интересно, здесь один глаз закрыт, второй глаз видит, да? Интересная такая карта. Поэтому здесь замечательная энергия, то, что мы будем видеть вокруг себя правду. Что заходит, какая энергия? Мы будем видеть правду. Мы сможем отсеивать какие-то иллюзии от правды. Ну, потому что вот она закрытым одним глазом, это значит, одним глазом она будет видеть совершенно по-другому этот мир, свою жизнь, события вокруг нее, которые происходят, да, и более четко видеть, и понимать, и осознавать, да, что то, что не нужно, ушло, а все хорошее и классное впереди, потому что на дне 10 кубков. Энергии. Я не могу сказать, что, ну да, можно в какой-то степени предположить, что идут энергии разрушительные, но они, знаете, что разрушают? Они не саму жизнь как таковую, они будут разрушать наши иллюзии, нашу веру в то, что мы верили раньше, в то, в чем мы были убеждены на 100%, что это есть правда. Понимаете? И вот это вот будет разрушаться, потому что мы увидим это совершенно под другим углом, совершенно по-другому. И вот именно я говорю, возможно, есть какие-то планы, да, здесь идут планы, здесь идут какие-то мечты, возможно. И вот как раз-таки здесь говорится, что что-то отсеется, друзья, что-то станет ненужным из этих планов, из этого запланировано в жизни, да, какие-то желания уйдут, потому что вы поймете, что исполнение этих желаний абсолютно вам не нужно. Не то вы хотите в жизни на самом деле, понимаете, как интересно? Что-то вы, конечно, при чем-то вы останетесь, и, скорее всего, будете воплощать. Но что-то ненужное выкинете. Понимаете? Выкинете. И уже не будете надеяться на исполнение этого желания, потому что оно вам не нужно. Не нужно. Но здесь замечательно. Вот это и будет разрушаться, друзья. Я скажу так. Разрушаться будет наша... Как тут сказать? Ну да, здесь все-таки разрушаются какие-то мечты, какие-то... То, что не исполнилось, скорее всего, да, то, о чем мы мечтаем. Если для кого-то важны были, допустим, финансы, как тут кто-то думал, как больше заработать, как тут накопить, как тут отложить, да, то, скорее всего, здесь это уже станет не столь важным. У вас на первый план, скорее всего, все-таки станет вопрос создания, прежде всего, семьи. Да, это партнерство, это чтобы все домочадцы были бы довольны, а не то, что фокус будет у вас, допустим, на деньгах. Первый фокус будет все-таки на семье, потому что это дно колоды, да, а уже остальное потом прибавится. Поэтому, может быть, кто-то на самом деле решит, мне хватит, моей семье хватит столько, сколько я зарабатываю, сколько у меня есть. Я не буду там стремиться переворачиваться через голову, чтобы там, я не знаю, заработать какой-то миллион, да. Ну, как-то вот я говорю, что-то отсеется, но это прекрасно. Так, давайте все-таки смотреть сейчас, разбирать, что приходит в вашу жизнь. Ну да, здесь идет баланс, друзья, ну, равномерность состояния, прежде всего, духовного, когда и снаружи хорошо. Ну, это говорится, когда в жизни хорошо, и внутри тебе хорошо. Ты ощущаешь какую-то наполненность от того, что ты живешь, и от того, что у тебя забрали то, что тебе не нужно, да, а то, о чем ты мечтал. Мечтал, либо мечтала. Ну, давайте смотреть. Я проговорила уже этот момент. Угу. То, что тебе не нужно. Смотрите. Ну, это, конечно, может касаться какого-то мужчины, друзья. Он может быть любовником, да. Он может быть как третье лицо в семье. И вот здесь как раз по карте время говорится, что эти отношения все-таки, что заходит в вашу жизнь, они прекращаются, друзья. Они должны будут прекратиться, эти отношения. Потому что у нас все-таки, не забываем, на дне колоды кубковая
Десятка кубков, а это карта семьи, но никак не любовников. Поэтому здесь говорится, что приходит время все-таки вымести, убрать этого человека из своей жизни. Это особенно коснется любви, друзья, чувств. Да, чувств. Вот это те. Может быть, у вас и башня, это уже, как, может быть, вы даже ощущаете, что пора заканчивать это все. Пора заканчивать. Если даже здесь нету любовных треугольников, может быть, есть какие-то деструктивные отношения в паре, да, между людей, между мужчиной и женщиной. Разные скандалы, склоки, недопонимания. Здесь может быть физическое даже, рукоприкладство и так далее. Здесь тоже говорится, что время поджимает, придется решать этот вопрос. В вашу жизнь заходит то, что это разрушается. Да? Это можно сказать, в какой-то степени высвобождение от этого человека и от таких отношений. Вот что заходит. Потому что вы должны, по сути, при этом раскладе быть счастливой и счастливым. Понимаете? Конечно же, в семье. И даже не обязательно это будет пара, дети там, да, это все равно вы должны быть счастливы, ну, хотя бы в кругу семьи своих родных и близких людей, которые вас поддержат, понимаете? Не исключено, что это будет именно пара, может быть, создание семьи с другим человеком, но какой-то деструктивный человек, он должен уйти из вашей жизни, потому что тому приходит время. Я думаю, вы меня услышали, да, что заходит в вашу жизнь. Ну все, здесь говорит, знаете, что заходит? Здесь говорится, хватит притворяться. Ой, знаете, как я скажу, особенно в соцсетях, кто работает, связан с соцсетями и дает подачу информации, либо неважно чего, особенно, что это касается Ютуба, там, я не знаю, ТикТока, да, есть такой, не знаю, ТикТок, что-то такое есть. Абсолютно все, что касается с интернетом и вот этими соцсетями. Вы, одевши какую-то маску, мне показывают, да, это знаете, как может быть? Это то, что вы, допустим, вот на экране являетесь одним человеком, да, вы даете информацию, на самом деле вы являетесь другим человеком, да, это вот как выдаешь информацию, одеваешь маску под маской, да, а потом на самом деле ты являешься другим человеком. Вот здесь идет то, что переворот на самом деле, вы в конце концов станете самим собой. Знаете, как я вот хочу здесь сказать, мне это так вот созвучно, допустим, если вы делали какой-то контент, одним словом, что-то в интернете. Неважно, кто, вы гадаете на картах, ведете кулинарную какую-то эту, да, блог какой-то, снимаете свою жизнь, либо какие-то что-то еще. Это не имеет значения. Но здесь показывает, почему вы одевали маску. Потому что была потребность подстраиваться под зрителей, то, что они хотят видеть. Поэтому вы выдавали, скорее всего, тот продукт, да, который желали видеть. Я скажу так, что здесь получается, что вы становитесь самим собой. У вас переворачивается вот это вот все, потому что здесь, скорее всего, вы будете опираться не на публику, а опираться на то, что вы хотите делать. Вы, какую тему говорить, да, допустим, выкладывать, какую тему, какой ролик, что снимать, как говорить, да, здесь уже все как бы надоело в этой маске подстраиваться под всех людей, чисто для того, потому что это популярно, да, это популярно. Ну, вот такое здесь идет. Дальше, что еще? Смотрите, здесь может быть то, что, ну да, здесь все-таки в большей степени мне проходят как соцсети. Что-то в соцсетях, если вы даже не имеете ничего в соцсетях, ничего абсолютно, но вы все равно, тем не менее, общаетесь, что-то смотрите, что-то с кем-то общаетесь, может быть, в Фейсбуке и так далее. Здесь тоже вскрытие масок. Понимаете, вы здесь увидите, как-то все переворачивается вверх ногами.
Вы знаете, вы можете понять, что с тем, с кем вы общались, это вообще не тот человек, за кого он себя выдавал, потому что очень многие в соцсетях под масками, они не являются людьми теми, которых они представляют на самом деле из себя. Но здесь неоднозначно. Знаете, я вообще хочу сказать, что здесь может быть какой-то переворот в соцсетях, друзья. Да. Неважно, вы делаете там какие-то ролики, снимаете, или вы просто пользуетесь интернетом. Почему-то мне идет вот такая информация, что здесь может быть какой-то переворот. Ну, так вот так. Теперь про планы. Угу. Поменяться планы могут, друзья, вот это точно. Вот я не зря говорила вам изначально, что иллюзии какие-то, которые останутся в прошлом, они вам больше не нужны. Карты дублируются и говорят, что что-то вскроется именно по вашим планам, по вашим желаниям. Это же тоже исполнение желаний и мечт, да? Здесь что-то станет ненужно, перевернется что-то в вашей жизни на самом деле по поводу ваших планов, ваших мечт и ваших стремлений. Переворачивается все с ног на голову. Вот что заходит в вашу жизнь. Не зря я здесь проговорила, что, скорее всего, отсеется очень, очень много ненужных мечтаний, то, что вы осознаете, что вам это не нужно. Здесь это говорят вот еще эти карты. Так, еще давайте смотрим, что еще заходит в вашу жизнь. Очень интересно, мне не знаю почему, но мне такая информация вот идет прям, что что-то будет изменяться в соцсетях. Причем масштабно, друзья. Масштабно и неожиданно. Что еще заходит в вашу жизнь? Ну, какой-то человек-мудрец. Человек-мудрец, друзья, приходит. Это, конечно, мужчина, но может быть и женщина мудрая. Это для кого-то как спасение, как возможность все-таки иметь рядом своего человека. Да, по десятке кубков. Вдобавок здесь шанс, здесь возможность вот такого мужчину, да, мужчину, но может быть это и женщина, потому что мужчины тоже смотрят. Это новый человек, друзья, абсолютно новый человек по клеверу. Человек, с которым вы можете создать пару, потому что это двойка у нас еще, да. Человек, который на самом деле, если мы сложим эти цифры, шестерка получится, это может быть и кармический, очень важный человек. Добавок, он очень умный, друзья, умный. Он очень, знаете, это даже может, я бы сказала, это может быть даже как учитель по жизни. Для кто обучается, это может быть новый учитель, да, это может быть новый учитель, очень мудрый человек, может быть, у кого вы будете, знаете, вот как репетитор брать какие-то дополнительные уроки. Но это также человек-партнер, вторая половина, который тоже чему-то будет вас обучать и учить жизни. Это вот своей мудростью какой-то, да, своей прожитой жизнью, своим багажом, потому что человек взрослый идет. Друзья, здесь человек, на самом деле, которому за 40, это точно уже, да, человек взрослый, может быть, даже человек и состоятельный. Ну, состоятельный это не обязательно, что он богатый миллионер, но просто человек не нищий, будем говорить так, который имеет на самом деле где жить. Человек имеет где работать, он может занимать какую-то на самом деле должность, но не обязательно это какой-то президент, это просто может быть каким-то он, я не знаю, начальником, да, и который имеет машину, место жительства, и в принципе он не нуждается ни в чем, такой, будем говорить, не обязательно он будет высокого положения, но он такой средний человек, которому на самом деле вот он имеет что дать вам, имеет что предложить. Это во-первых. Во-вторых, он имеет, конечно же, очень мудрый жизненный опыт, который он уже прошел, да, и вот это он может вам предложить, потому что по змее мне здесь проходит все-таки какая-то мудрость, и не то, что он будет вас оскорблять там или что, вот опасность какая-то, как вот говорится, все-таки змея несет какую-то опаску. Но мне здесь хочется сказать все-таки, что здесь в большей степени идет не то, что опасность, а наоборот какие-то определенные жизненные уроки. Но не исключено, что человек может заниматься, неважно, мужчина или женщина, заниматься какими-то, друзья, практиками, да. Вот такого человека вы можете встретить.
Да, что еще здесь может быть? А вот знаете, если говорить уже, что заходит в вашу жизнь, то вот смотрите, идет еще такая информация. То, на что вы надеялись, что у вас разрешится с силовыми структурами, это полиция, это налоговая, что там еще у нас есть? Ну, разные вот эти вот, да, тюрьма, может быть, да, это тоже силовая структура. Тюрьма, что еще? Психбольница какая-то, где нужно применять силу, друзья, да? Вот такие инстанции. У вас есть надежда, вернее, тут показывает надежду, что здесь разрешится. Но почему-то здесь показывает, что это разрешение будет не то, что тяжело даваться, но здесь есть вероятность какой-то опасности. Ну, давайте раскроем, что тут за опасность такая, очень интересная. Что тут за опасность? Ну, может быть, здесь, знаете... Двойственная ситуация может сложиться, двоякая какая-то. Вот разрешаете эти вопросы, особенно что касается этих инстанций. И здесь какая-то двойственная ситуация. Двойственная ситуация, от кого она исходить будет, это непонятно. От кого она будет исходить. Опасная двойственная ситуация. Может быть, не надо... Это же еще означает у нас как взятка деньги. Может быть, не надо предлагать каких-то взяток денег, чтобы откупиться, допустим, от полиции. Если вы куда-то влипнете, да? Ну, допустим, там, я не знаю, за превышение скорости, да, либо еще что-то. Захотите откупиться, это получается как опасная двойственная ситуация. Поэтому имейте в виду, что заходит в вашу жизнь. Вот такая ситуация может произойти просто, да, чисто случайно, совершенно неожиданно, когда вот вас, допустим, тормознут там где-то за превышение скорости, и вы попадаете, как бы, получается, в опасную ситуацию. Здесь не следует предлагать деньги откупиться. Ну, я так скажу, потому что двойственность идет, да. Хотя здесь тяжело сказать, примут они эту взятку или нет. Вот в чем дело, понимаете? То же самое с налогами. Лучше платить все вовремя, не откладывать. В тюрьме тоже, там, если у вас кто-то писал мне, что у кого-то там кто-то в тюрьме есть, не стоит, друзья, там как-то слишком, да, проявлять инициативу, потому что это тоже двойственная ситуация, достаточно опасная. Так, что еще заходит в вашу жизнь? Угу. Очень важная информация, друзья. Это важные документы заходят в вашу жизнь. Важные документы, бумаги какие-то, да, письма, документация, билеты, визы, паспорта и все остальное, когда вы сможете все-таки, блин, перейти через этот мост. Это я образно говорю, перейти через этот мост, понимаете? В конце концов, новый мост, новый выстроенный мост. Это может быть, друзья, что в конце концов кто-то получит визу, кто-то получит нужные документы, кто-то получит нужное письмо и в конце концов двинется дальше. Ну, потому что это, знаете, соединение, вот это не рассоединение, а соединение мостов, через которые вы сможете пройти, понимаете? Но это может быть и образно, что когда переходишь, имеешь билеты, да, на самолет и переходишь через этот пост, да, со всеми вещами и улетаешь. О, видите? Далее ничего не говорят, но в принципе нам и так все здесь понятно. Вот. Здесь идет очень важное событие, на самом деле, судьбоносное, что входит в вашу жизнь. Это все, что касается документов. Но у вас разрешатся какие-то вопросы касательно документов, друзья. А здесь очень широкий спектр, что связано с документами. Для кого-то это будет развод, да. Вот здесь мы говорили, что время пришло, в конце концов. Для кого-то это будет на самом деле
какие-то бумаги, документы, ну, кстати, это могут быть и деньги бумажные, да, когда вот, чтобы двинуться вперед, чтобы не влипнуть в эту ситуацию, да, все-таки придется разбираться, может быть, кому-то придется что-то писать. В оправдание, в объяснение, но это такой не очень, скорее всего, приятный момент, когда вам придется оправдываться за какие-то свои поступки, друзья, да, поступки. Особенно я говорю, если вы куда-то вот влипаете. Кстати, это знаете, что еще можно? Идет как предупреждение тоже, что заходит в вашу жизнь. У нас медведь еще означает банк. Банк, это могут быть кредиты. И здесь опять-таки двоякая ситуация. Скорее всего, кредит вы получите. Вот заполнение, да, этих бумаг на долгое-долгое время. Что дальше там будет, неизвестно, если вам нужен этот кредит. В принципе, можно сказать, что по этим картам какое-то вот извещение. Ну, кстати, извещение, бумага, это может быть и в виде наследства, друзья. Когда вы получаете от нотариуса заверенное письмо, где четко прописано завещание, да, завещание, что вы получили по кресту, получили завещание, какое-то имущество. И вот в виде этого у вас может начаться канитель, да, канитель, когда вот это будет, может быть, трепать нервы чуть-чуть, да, но тем не менее это все равно, ну, событие, которое приносит... С одной стороны, можно сказать, что оно приносит какое-то все-таки пополнение вашего семейного бюджета, будем говорить так, в виде наследства, да, в виде наследства какого-то. Но здесь просто идет оформление вот этих документов. И движетесь дальше. Это все-таки мосты. Очень хорошая карта, которая говорит, что это все-таки дорога в новое. Так, ну что, слишком здесь все вот так вот кишмиш этой информации, потому что очень неоднозначные все карты, такие очень разноплановые. Поэтому, подводя итог, я могу сказать, что заходит в вашу жизнь. Самое главное, друзья, самое главное, что заходит в нашу жизнь, это гармонизация. Гармонизация нашего внешнего и внутреннего состояния. От нас забирают, либо мы сами отказываемся от каких-то иллюзий и ненужных нам желаний. То, что нам уже, знаете, нам радости, если даже оно исполнится, оно не принесет. Понимаете, это понимает Вселенная. Поэтому она нам так и выдает карты, что она то лучше знает, что для нас нужно, чтобы это исполнилось бы. Еще, значит, что заходит в вашу жизнь? Конечно, человек уходит, ну, уходит, выметается, будем говорить так, потому что пришло время. Все-таки здесь придется разбираться в личной жизни, в отношениях с каким-то мужчиной, это точно. Ну, скорее всего, расставаться, либо в любовных треугольниках. Потому что здесь уже говорится время пришло. Далее, тут в интернете что-то будет, друзья. Ну, это, конечно, общая информация, поэтому... Кому-то конкретно привязать ее не могу, но здесь однозначно что-то в интернете, какие-то изменения будут вообще в самой системе, вообще в самой сети, как таковой. Какие-то маски будут слетать. Может быть, мы узнаем много интересной информации. Далее идет какой-то новый мужчина, да, вот здесь, который мудрый человек, да, мудрый человек, который сможет чему-то вас научить, либо вести по жизни, да. Как-то правильно, будем говорить так. И здесь какие-то, вот то, что есть такая, ну, как предупреждение, да, с налоговыми, с полицией. Вот здесь будьте аккуратны, потому что здесь можете попасть в какую-то двойственную ситуацию, когда, ну, знаете, такая как ловушка, кстати, это может быть как ловушка, друзья. Поэтому, может быть, не следует там особенно давать, говорю, взятки, как-то попытаться договориться. Вот, кстати, может, кому-то придется писать какой-то документ объяснительную, либо это может быть в виде, да, как объяснительное. И еще один момент, здесь, конечно же, идут документы любого рода, когда вы вот все-таки переходите этот мост, для себя применяете, да. Для каждого из вас это может быть разный мост, понимаете, разный мост. Это может быть мост в семью новую, да, это может быть законный брак, законный развод и новая дорога в новое. Для кого-то это будет вообще в новое, в неизвестное. Для кого-то это будет именно в новые отношения, в новую семью, заключение брака судьбоносного, да. Для кого-то это будет разборка документов с наследством и так далее. Для кого-то это будет, может быть, какие-то бизнес-документы, друзья, бизнес-документы и в новое опять, совершенно неизвестное.
Одним словом, вот так. Здесь можно говорить бесконечно, потому что такие разные все карты, и у вас жизнь разная, и ситуации у всех разные. Но я пытаюсь вот так вот пролить свет, плюс-минус, что тут может заходить в жизнь, да, в нашу с вами жизнь. Поэтому вот так. Тем не менее, я не могу сказать, что здесь что-то такое ужасное, страшное и так далее. Да, есть опасения, друзья, как без них? Конечно, есть и опасения, есть и предупреждения, но тем не менее, знаете, я скажу так, это все-таки переходной период у нас с вами получился. Вот эти 3 месяца, что мы загадали, потому что я думала, что здесь более конкретнее выдадут карты уже, что заходит конкретно. А здесь пока нет, друзья. Видите, это идет переходной еще момент. Еще будут что-то рушить, вот эти иллюзии, и выводить нас на вот этот баланс. Когда мы будем понимать, да, когда мы отсеем с вами, ну, будем говорить так, отсеем, что нужно, что не нужно, да, и именно это подтверждает у нас вот последняя эта карта белая, что еще не предначертано окончательно, что будет, что зайдет конкретного. Вот то, что все будет происходить, вот это все. Такие переломные моменты, кстати, по кубикам, это опять-таки переворотные моменты, когда все переворачивается, да, с ног на голову, когда неожиданностей полно, да, когда приходит то, чего не ждешь. И вот такие ситуации, они еще будут происходить в течение 3 месяцев, друзья. Поэтому это, я скажу так, идет переломный все-таки момент еще. Еще идет переломный момент. Конкретики здесь как бы нету. Будем разбираться с разводами, с браками, с делами, интернет-проектами, бизнесом, да, билетами, перелетами, переездами, что-то лепить, что-то строить и так далее, да. Все равно вот это вот такой как переломный момент. Я думаю, я вас не запутала. Я так надеюсь. Жду ваших комментариев по поводу этого расклада, как он вам отзывается, не отзывается, резонирует, не резонирует, что вы почувствовали при этом раскладе. Созвучен ли он вам, да, созвучен. Есть ли у вас такие желания, которые на самом деле вы прекрасно понимаете, что они вам не нужны, если, да, вот, может быть, вы не задумывались просто никогда, хотели, чтобы оно исполнилось, а сейчас начнете понимать, что оно вам не надо, наоборот, вы не хотите, что это не есть важно. Вот, поэтому жду ваших комментариев, друзья. Всем спасибо, кто сегодня был со мной. Я желаю вам классного перехода. Я желаю вам классных этих всех вот, этого вот вхождения нового в вашу жизнь. Пусть к вам в жизнь заходит только все самое лучшее, самое хорошее. Ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал и увидимся. Пока.